Меня зовут Большевик. Сейчас мы называемся публичное акционерное нау общество научно-производственное предприятие Большевик. В этом году мы отметили 130-летие советских времен. Мы являемся главным предприятием полимерного машиностроения. То есть все шинные заводы, заводы Аркадии, Советского, бывшего Советского Союза, в том числе и Восточной Европы, и Юга, Юго-Восточной Азии э, комплектовали с нашим оборудованием. Это резинопульсительное, фузионное оборудование. И в том числе также мы производили э, мелкосерийно, среднесерийно э, оборудование пластмасс-перерабатывающих. То есть это линии по производству э, пластмассовых пленок, и труб, э, ну, и Получают из пластмасса. В своем докладе я хотел бы презентовать два аспекта переработки полимерных отходов. Это экологически чистый инновационный комплекс по переработке изношенных автошин и отходов РПЕ ЛТШ 15 тысяч. И экологически чистые инновационные комплексы по переработке пер бутылок и отходов полимерных сырых чем заключается э, инновационность этих комплексов? Комплекс э, в том, что э, ну, в данном случае здесь рассматриваются механические методы переработки э, полимерных отходов. Э, э, я считаю, это отлич... э, действительно экологический метод переработки данных отходов, а инновационность заключается в энергосберегающих э, э, параметрах, которые мы закладывали при проектировании и изготовлении этого оборудования. В данном случае здесь представлен инвестиционный проект, который я подавал в Киевскую Держ Мисс администрацию для реализации в стратегическом плане развития Киева до 2020 года. Комплекс для переработки изношенных шин 15 тысяч, предназначен для механического измельчения изношенных шин с целью получения резинового порошка регенератора размерами до 1 мм. В основе технологии положены такие этапы. Это разделка шины на ну, в данном случае это удаление бортового кольца, и разрезание шины на ленту по спирали. Дальнейшая переработка заключается в том, что данная лента дробится на небольшом измельчителе типа шреда и доведенные Куски резины с металлокордом и тканевым кордом размерами 50 на 50 миллиметров помещаются в машину деструктуризации резины МДР 400 На выходе из этой машины получается мелкодисперсный порошок с высокоактивной поверхностью. Я называю этот порошок регенератором. И тканевый корд, измельченный до... 3-5 мм проволочки, которые отбираются легко магнитным сепаратором. И также полимерные волокна данного корда, которые образуют своеобразный агломерат, который тоже можно легко отобрать аэродинамическими сепараторами. Данный порошок, он имеет свое применение, то есть у нас есть заключение Держдорнии, это отраслевой институт Украфтодора, в котором сказано, что данный порошок является 15% как модификатор битумных смесей, ну, битума, то есть асфальтобетонных смесей. Ну, с учетом того, что битум применяется также для кровельных материалов, то есть этот модификатор можно использовать и для битумных кровельных материалов. Также есть заключение Государственного научно-исследовательского института «Эластик» в город Киев, что данный порошок отличается от обычного дробленного порошка на дробильных пальцах или другом размалывающем оборудовании имеет высокоактивную поверхность и может использоваться до 70% вновь изготавливаемых резиновых изделиях. В данном проекте здесь рассчитаны мощности на 15 тысяч тонн в год по конечному результату, то есть это производительность линии. Соответственно, вот экономическая финансовая информация. Э, стоимость линии порядка 70 миллионов гривен. Ну, это было расписано по их форме, э, что мы считаем суммой инвестиций, суммой кошки властных оборудований, суммой кошки местного державного бюджета, какое участие возможно. И, соответственно, основные финансовые показатели 44% по показателю ожидаемому внутреннему нормам прибыли. Чистая приведенная стоимость 16 миллионов 700 тысяч гривен и дисконтный срок окупаемости составит 2, ну, почти два с половиной года. То есть это с момента подписания договора на изготовление этого оборудования. Изготавливается оборудование этого комплекса нашим предприятиям, соответственно, где-то меньше года, 9 месяцев. То есть при учете уже затрат на производство, непосредственно работы этого комплекса, фактически за полтора года окупается такое производство. Данное производство полностью окупается за счет продажи вторсырья, то есть резиновый порошок, ну, резиновая крошка сейчас в Украине стоимостью приблизительно максимум 2,5 гривен за килограмм. металлопорт, как металлолом, также порядка полторы тысячи гривен за тонну идет. Ну, в принципе, можно найти применение и полимерным волокнам тканевого порта. В соответствии с тем, что это была ну, минимальная стоимость резинового порошка, так как, допустим, тот же модификатор для, битумных, для битума и асфальтобетонных покрытий у нас импортируется, и стоимость его порядка 12 гривен за килограмм. То есть если продавать этот порошок даже хотя бы за полцены от импортной стоимости, то, соответственно, окупаемость намного ну, произойдет быстрее. Вкратце, то, что касается экологически чистых инновационных комплексов по переработке под бутылок и отходов полимерных материалов, здесь мы просто заложили инновационность в подходе к комплектованию технологических линий, ну, соответственно, комплексов, опять же, по энергосбережению и с учетом ну, с учетом конечного продукта, получаемого на, при переработке этих линий. Потому что, допустим, вот предыдущие представители государственных предприятий, так сказать, они ну, отчитывали, что вот у нас работают предприятия по переработке под бутылок. На самом деле конечный продукт это так называемые флаксы, которые продают ну, в частности в Европу. Мы же предлагаем использовать эти флексы здесь у нас и, ну, так сказать, получать уже готовые изделия, продукцию. Это полимер волокнистые материалы, которые тоже способствуют быстрому окуплению этого оборудования. Ну, то, что касается полимерных стройматериалов, то есть Сейчас идет тенденция действительно изменения отходов полимерных. То есть, сейчас начинают больше преобладать вспененные э, э, полимеры, э, пластмассы, которые э, тоже имеют свою специфику переработки. И, соответственно, э, в этом плане мы также провели работу, и у нас есть э, проекты, разработки, как э, экономически обоснованно ну, реализовать значит, это оборудование. То есть с точки зрения быстрой окупаемости э, для малого, среднего бизнеса, ну и вплоть до таких больших проектов. Ну, в принципе, все. Не задерживает аудиторию, потому что все так разбились, если вопросы. Это не Что-что? Да, да, я же говорю, что в данном случае э, ну, малые линии и агрегаты э, э, выполняются в модульном еде, то есть можно э, на них наращивать достаточно крупные производительные э, комплексы. Что -что? Да. Мне, пожалуйста, вывод. Цель продукт. Ну, прыклад ну, это волокнистые материалы, потому что так он имеет такую, такое свойство, у него отличительные ареологические свойства. То есть при выходе мы не можем получить и, ну, по санитарным нормам приближенный к первичному ПЭТФу материал грамот. И, соответственно, есть такое предложение, эта технология, ну, не наша, ноу-хау, она подсмотрена у тех же немцев, получение в виде волокон, значит, вот этот полимерный материал. Ну, проще говоря, так чтобы образно это представить, своеобразная вот сахарная вата, то есть вот, то же самое можно получать из Все, мы дякуем за доповідь.